Ежегодно в доме Арчи с 16 по 19 января проводятся традиционные дни гаданий Танха. Так, в этом году народ сможет пообщаться и задать вопросы известным экстрасенсам и целителям, в том числе Максиму Дуранову, Таяне, Николаю Слепцову и другим. Приглашены и совсем молодые, например, участники якутской версии «Битвы экстрасенсов» Мария Иванова и Варя Яковлева. Дни Танха начались традиционно с обряда очищения и благословения. В этом году обряд в честь Танха-хана провел известный алгыщит Афанасий Федоров. Каждый экстрасенс талантлив по-своему, и у каждого свои способы гадания. Зачастую ясновидящие не распространяются о своих возможностях и силах, и цены устанавливаются индивидуально для каждого клиента. Сумма не превышает 1000 рублей. В данный момент очень возросло стремление якутов узнать свою родную культуру. Народ хочет верить в свои силы, поэтому в дни Танха люди приходят, чтобы стать ближе к истокам и получить ответы на свои вопросы. Елена осознала, что может видеть будущее через линии на руке человека, когда ей было всего 5 лет. При этом она никогда не училась хиромантии. По ее словам, место расположения дома Арчи не случайно. Здесь человек лучше раскрывается и предсказывает будущее. Приходит человек, я вот вижу, что этот человек, например, должен, предположим, да, что он должен попасть там в аварию, стать инвалидом или, не дай бог, там что еще что-то случится, да. Наверное, почему дано, когда мы это видим, мы не в групповой форме как-то, например, будьте осторожны в таком-то году, и вы знаете, скажем так, предупрежден, значит вооружен, да, то есть это случится в любом случае, но или он не сядет в эту машину, то есть, которая перевернется, или, в общем, эта авария будет, он может, например, делать это просто легким испугом. Или же наоборот, например, в этом году человек должен выложиться на полную, чтобы в этом году у него все будет хорошо. Многие даже в наше рациональное материалистическое время верят, что именно в эти дни происходят такие чудеса, как исполнение загаданных желаний и получение ответов на самые неразрешимые вопросы. Ирина Николаевна каждый год посещает дни Танха и все, что связано со святками. Была у многих ясновидящих и уверяет, что предсказания якутских экстрасенсов действительно сбываются. Вот сколько-то лет назад у меня дочь была безработная в Белгороде, полгода. И я в святки пришла в это время, и она сказала, в январе дочь найдет работу. Я говорю, не может такого быть. Полгода не находила, как она за 10 оставшихся дней найдет. И нашла. Вот так. По словам Ирины, многое зависит и от энергетики самого человека. В любом случае не бывает так, что сходил к шаману и счастье сразу упало в руки. Счастье – это каждодневный труд, работа над собой. Какие-то маленькие повседневные проблемы нужно стараться решать своими силами. Помните, что судьба человека в его собственных руках.